Дубль 2 меня прервали. Значит, видео о том, как можно успеть с ребенком все, или, проще говоря, в тех областях, в каких вы хотите. Меня посетила эта мысль, когда первый раз наш сынуля целый день нам ничего не давал делать, и мы с мужем успевали только отдыхать, больше ничего, ну то есть подменяя друг друга. Конечно, и просто после того, как мы его убаюкивали, он немного спал, мы сидели как болванчики, у нас ни на что не было сил. И к концу дня меня посетила мысль, а как же мне что успевать, точнее брать силы на то, чтобы что-то успеть, если это будет дальше так же продолжаться. Я решила, когда все уснули, мои мужчины в том числе, поискать видео на ютубе на эту тему, и нашла очень интересный проект, где мамочки, передавая друг другу эстафеты, рассказывали, как в конкретных областях они научились с маленькими детьми успевать, то есть какие как бы секретики или фишки они открыли. Ну, значит, там было несколько видео. Одна рассказывала про то, как можно быстро и вкусно готовить на большую семью. Но, конечно, главная фишка в том, что она не заморачивается сложными блюдами, не делает по несколько блюд. Если это мясо, то значит это мясо делится сразу на куски и закупается большими порциями. И, например, та же замаринованная курица быстро запихивается в духовку, ставится на определенное время, и потом вытаскивается, и все, да, делается к ней какие-то салатики, и готово. И, конечно, это готовится где-то максимум на 3 дня. Понимаю, что уже на 4-й день редко кто захочет есть то же самое. То есть сразу делается большая кастрюля. Там шла речь о 5 членах семьи. И как она в это время чем занимала детей. Ну, там были дети, начиная с 2 лет и старше. Конечно, там можно было их и в ванну посадить, и планшетом занять, и какими-то пазлами, и каким-то спортивным уголком, шведским уголком, если он есть дома. Конечно, когда это уже не совсем маленький ребенок, то это проще. А если маленький, ну, это все зависит от того, какой ребенок. Мне, конечно, в начале видео надо было сказать о том, что не надо сравнивать себя ни с кем. Все зависит от того, насколько ребенок вам что позволяет делать, от того, есть ли у вас помощники или нет, и сколько у вас вообще у самих сил и мотивации. Следующее было интересное видео, девушка рассказывала о том, как она успевает находить время на свои хобби и учиться на заочном. Она, находясь рядом с ребенком, просто ему всегда читала лекции вслух. Конечно, не понимает, но ему главное слышать мамин голос и какой-то там бу-бу-бу. Так же, как и мой сейчас лежит, ему главное видеть меня и слышать, что мама тут, мама что-то там щебечет. Вот. Ну, а, конечно, все письменные задания остаются на то время, когда ребенок спит, и все как всегда хочется повториться от вашей мотивации, от желания и сил, конечно же. Вот. Ну и также и на хобби время тогда, когда ребенок вам это позволяет, насколько это вам позволяет. Потом другая мама рассказывала, как она работает фрилансером, ну то есть обрабатывает фотографии из дома. Она просто-напросто на какую-то там идеальную чистоту или на то, что готовит ли она своими руками, она просто забила. С детьми она гуляет тогда, когда они
не спят, а тогда, когда у нее есть время, частенько они еду на дом заказывают, потому что деньги и работа для нее важнее, и просто она перестала париться на ту тему, как все успеть, потому что для каждой женщины под этим понятием все подразумевается свои какие-то области, где она хочет успеть. Ну вот и все. Это так, наверное, отдельно по тем областям, по каким, я думаю, может кому-то пригодится понятие то, как можно что-то успеть. Если касается меня, то я просто засела в декрете по возможности изучить те программы, которые для раскрутки Ютуба, дизайнерские программы могут пригодиться, ну и для работы в маркетинге. Я закончила экономический факультет в Германии, и все-таки не теряю надежду, что начиная с какой-нибудь практики, как-то, каким-то образом найду работу или в e-commerce, или в маркетинге. Никого слушать я не хочу, что это сложно, невозможно. Даже поступить в университет и закончить в Германии для моих окружающих было страшно, сложно, страшно, невозможно. Но я такая, как таракан, меня не вытравишь. Если мне долго очень не будет получаться, если я пойму, что у меня просто уже нет силы терпения, я хочу на это забить, то тогда. А пока у меня есть желание, я никого слушать не буду. Вот. И как я хочу это успеть, ну как, ну когда силы у меня будут, когда мне время будет, я буду изучать по чуть-чуть. Сначала начну, наверное, самый простой с фотошопа. Изучу то, что конкретно надо для ютуба. Хочу научиться делать красивые заставки и ролики с фотографиями. Вот. Нашла очень хороший курс, который пошагово, 1, 2, 3, 5 урок. Мне так лучше, чем какие-то отдельные возможности, потому что потом для работы надо будет какое-то представление, систему в голове иметь, что может Photoshop. И вот не буду на каждый день писать кучу всяких дел и набирать кучу учеников. Я репетиторством занимаюсь, я думаю, 3 ученика в неделю. Хватит мне. И вот остальное время буду уделять программам, потому что всякую бюрократию и дела по хозяйству тоже никто не отменял. Вот и все. Пока что, если что-то более конкретно мне в голову придет, я вам обязательно расскажу. Всем хорошего дня. Ставьте лайки, подписывайтесь.